тебя сегодня будут ебать все, кто здесь сидит, толпа, блядь, поняла, да? Убери просто, я тебе сказал. Блядь, заплачь, я тебя разъебу, нахуй, поняла, да ты? А? Сучка, поняла, да ты? Я проебывал историю, писал биты на информатике. Я твой ночной кошмар. Зови меня мобилизация. Тебя под Киевом ебут два дебила в задницу. Мои панчи — это абстракция. Твои панчи по акции. Как впервые открыл глаза, все пошло наперекосяк. Как будто ящик Пандоры, я отбиваю хуем патроны. Чтобы закончить альбом, мне нужен ящик гондонов. Двойной чизбургер, картошка фри, две кока-колы. Против меня анимешник, анонист или евнух. Из-за тебя, долбоёб, Сакура съебалась из деревни. Гарри Поттер и Властелин Анального кольца. Это у тебя рэп? Блять, я думал, сова. Возвращайся на ютуб, у меня вопрос, обоссышь? Ты у стену не смотрят, так нахуя тебе кнопка репоста? Остолбенел от инфы против, случайно стопарь пролив. Но мы все еще наступаем, как брусиловский прорыв. Я нарколептик, видящий осознанное сновидение. От этих слов сидею, пусть немного пройдет время. Перейдем от слов к делу, надену на этих ослов сиденья. Возьму удочку с морковью, принесите хоть какую-то пользу. Я эмигрируешь в Польшу, но мне не страшно. Я буду только смотреть фильм «Биф» и обосраться. Кстати, напомни мне, кто ты из «Кречи Бикс». Серотонин и допамин, я ловлю адреналин. Тебя приручили как животное, а у меня стая собак. Посоветую охуенный стартап твоим родителям, просто тебя не рожать. Нахуй эту семью, я готовлюсь поступать в Оксфорд, ведь скоро июнь. Это для тебя самый тяжелый экзамен, тест на IQ. Ты по построению свинья, Александр Невский. Я как Гилда видел же Дмитрия, обманчивая внешность. Поливаю тебя дерьмом из шлангов, это совмещенный сортир. Три места веду хип-хоп на запад, брусиловский прорыв. Заплачь, я тебе отвечаю, бля, на всю толпу пушу. Все успокоилось. Единственное твое преимущество, что тебе сегодня в рот не будут давать. Вообще убери, ставь бикини, дай ко мне. Камень, бельбанье нахуй, бля. И поймет нахуй, бей, бля, по башке, чтобы она беспредел нахуй почувствовала. Ложись, я тебе сказал.